Так как видно, вот такой вот комбо-усилитель починен, работает. Изначально проблема выглядела вот так вот. То есть комбик гудит частотой, как в розетке, никакие сигналы не проходят, темброблок тоже ничего не меняет, ничего темброблок не работает, есть только гул. В общем, в итоге оказалось, что вот у этой микросхемы усилитель низкой частоты, у него отгорело одно из плечей. И на динамик идет только однополюсное, в общем, напряжение. Вот так выглядит, это у него трансформатор. Вот мы видим там 56 вольт. И там у него трехполюсное, три провода, двухполюсное питание, там плюс 20 сколько-то, минус 20 сколько-то и 0. Это диодный мост, конденсаторы. Конденсаторы отпаял конденсаторы и замерил емкость. С ними все хорошо. Здесь стоят две кренки, это регуляторы напряжения. Одна на плюс, другая на минус. Вот по этим проводам у нас идет плюс 15 вольт, минус 15 вольт, две земли и один сигнал. Вот сам усилитель низкой частоты. Ну, то есть вот здесь у нас блок питания и усилитель на одной плате собраны. Вот отсюда у нас идет сигнал на темброблок и обратно. Все платы повытаскивал, пропаял, потому что были проблемы были проблемы с пайкой. Вот у нас снизу темброблок. Его снял, изнутри все дорожки пропаял. Были проблемы с потенциометрами. Заменил микросхему. Это усилитель низких частот. Это негодное. Проверил, работает. Эквалайзер тоже работает. Значит, помимо всего, вот оно было тут сейчас пропаяно. Надо будет сейчас флюс убрать. Все места, всю пайку пропаял заново. Вот. Сейчас нужно убрать флюс и собрать все это дело обратно. И тут термопаста хороший. Тут была беленькая, мы сейчас серенькую сюда намажем. Чуть получше будет. То есть тот гул, где-то 50-100 Гц, это напряжение шло напрямую на динамик. Так, сразу проверил динамик, прозвонил его, проверил, не замыкает ли обмоточку внутреннюю на корпус, потому что неспроста же микросхемка вышла из строя, но с динамиком все хорошо. Есть некоторые дефекты. Здесь вот видно, что такая такая замятинка есть. Вот. Но по электрике ничего не обнаружил.